Jyotishagnanamartandam Arshavignanabhaskaram Sadachara Pravaktaram Krishnam Vande Jagadgurum. Srimad Bhagavati Gadha Rahasyardha Prakasakam Samsayormulanachanam Krishnam Vande Jagadgurum. Om Asmadgurubhyo Namaha. So, we are talking about Narada Muni. Итак, мы говорим о Нарада Муни. And we saw his life history. We saw his life history. И мы рассказали про его историю жизни. We also are looking at the sutras given by the great saint. И мы разбираем сутры, которые дал этот великий святой, божественный мудрец. So this saint of the supracosmic plane, he is there in that plane. His body. Мы знаем, что Нарада это не просто святой, который там, на земле живет. Это святой с высшего плана. So he is a being of the supracosmic plane. Он живет на супрокосмическом плане, на надкосмическом плане. So, in the Puranas, he is described as a saint going from one plane to the other plane to initiate beings. И в Пуранах он описан как святой, который летает по всем этим планам, передвигается по всем этим планам, по разным локам, по разным планам, для того, чтобы давать посвящение мудрецам в разных локах. So he is always singing the name of Lord Narayana. И он все время воспевает имя Господа Нараяны. He has this 7-string music instrument. У него есть вина. And then he is playing it and singing. Семиструнная. Он все время поет, играя на ней, воспевая Господа. He is always singing Lord Narayana's names. Он все время поет имена Господа Нараяны. So the way these Lord's names are given, they are words or letters which cause certain pressure in the centers to awaken them. Вот эти имена, которые он воспевает, имена Господа Нараяны, они это определенные вибрации, которые вызывают чувство удовлетворения, удовольствия в разных центрах. So in our traditional thing, right, it is said that people with devotion. И у нас говорится, что люди, преданные, take the name of the Lord without any reason. They are always singing the name of the Lord without any reason. Они без всякой причины просто все время воспевают имя Господа. Without any reason, they are always singing the name of the Lord. Они просто воспевают, не имея никаких целей и без какой-либо причины. The names of the Lord имена Господа have the capability to invoke the Lord Himself. Они способны, то есть воспевание этих имен способно призвать самого Господа by activating the centers. Через активизацию центров наших энергетических. So, if I am saying Narayana, Narayana without actually thinking of God, и если я буду петь просто Нараяна, Нараяна, не думая о Господе самом, but still the Lord is invoked. Даже при этом Господь приглашается. So once Punaya asked master. Один раз Пуная спросил мастера. What do you do when you don't have work? Он спросил, а чем ты занимаешься, когда у тебя нет, когда ты не занят работой?
Master instantly replied that he is reciting the name of Lord. И мастер сказал сразу, что он просто воспевает имена Бога. So, to emphasize this point that uttering the name, very name, Я хочу просто подчеркнуть вот этот вот момент, что просто произнесение имени Господа has tremendous power. имеет огромную силу. I will once again tell one story from the Bhagavata Purana. И для демонстрации этого я расскажу вам про одну историю из Бхагавата Пураны. Just to emphasize on the name, repetition of the name. Просто для того, чтобы подчеркнуть важность вот этой, ну, в смысле, силу вот этого вот повторения. So there is one, it is again from the Bhagavata Purana. This story is from the Bhagavata Purana. Да, и эта история из Бхагаватам Пурана. So one of Master E.K.'s greatest work is explaining the secrets. Одна из огромных работ мастера Икеи – это объяснение секретов, In the Bhagavata Purana. которые, ну, то есть объяснение тех, ну да, секретов Бхагавата Пурана. So this story also Master has given out lot of explanation. И вот по этой истории мастер тоже давал очень много объяснений. So the story goes like this. I will make Итак, it short. история вот такая. So there is a Brahmin boy. Был брамин, мальчик. He is very pious man. Очень, He is doing all his yajnas. очень такой благоверный. Ой, как это называется, Господи. Очень He is practicing. верующий, совершающий все эти ягьи, то есть правильный такой, православный. He is practicing meditation. He is practicing bhakti. Он практиковал медитацию, он практиковал бхакти. And then slowly as he grows up, he becomes a very learned man. И постепенно он рос и стал очень-очень образованным молодым человеком. And then he is married. И он создал семью, женился на женщине. He is continuing to lead a good life. Продолжал свою такую благочинную жизнь. And then one day, И в один день, when he is going from one town to another town, когда он переходил из одного города в другой, he happens to pass by a garden. Garden. Да, он шел из одного города в другой и проходил через какой-то сад. So in that garden, there is a man and a woman. И в этом саду он увидел женщину и мужчину, who are actually freely misbehaving. которые занимались безобразиями. So then he goes back home. After seeing that, he goes back home. И когда он увидел это, он вернулся домой. But his mind is disturbed by that woman. Но его ум, он, ну, как бы застрял в этой картинке. He goes back to that woman. He goes back to that woman. To that woman. И он вернулся к этой женщине. And then he is convincing her to get married to him. But he was already married. Yes. Second. Yes, he is trying to get her, convince her. И он стал ее убеждать, чтобы она за него вышла замуж. Finally, he convinces her, gets married to her, and gets some children also. И в результате он все-таки ее убедил, они поженились и даже прижили детей. So then he names his last son. He has few children, and he names his last children Narayana. И своего младшего сына он назвал Нараяной. So he becomes old, but he has named his last son Narayana. То есть он уже был старик, но своего младшего сына он назвал Нараяной. So then death approaches. He has become old. Нет, потом он стал стареть. He's on his deathbed. He's on his deathbed.
But He's about to die on his bed. окей. И вот он лежит при смерти. So, because he loves his youngest child very much, И потому что он любил своего младшего сына очень сильно, because he's very attached to him, и был очень сильно к нему because he is привязан. always serving his father, helping him, he is very Потому much, что младшенький как раз жил рядом с отцом, и все время ему служил. he keeps calling his name, Narayana, Narayana, come, where are И он you? все время его звал к себе, Нараяна, Нараяна. So, while he is shouting, Narayana, Narayana, please come, where are you, Narayana, И он все Narayana. время его там призывал, Нараяна, Нараяна, пожалуйста, приди, в смысле, приди там, сделай то, сделай все, принеси все. Saying so, И когда он так говорил, he leaves his body. он в этот момент покинул свое тело. Произнеся имя Нараяны, своего сына, он покинул свое тело. So now begins the Bhagavata story. А вот теперь начинается история Бхагаваты. Because he has done all adultery, all kind of things, the agents of Yama come. This fellow is a sinner. Да, но так как он все-таки, понятно, что он не очень так праведно поступил, он женился вот на женщине, которая, в общем, посланники Ямы за ним пришли. Не посланники Индры. They want to take him and punish him. И собирались взять его в нижние миры и наказать. But Но the beings of the supracosmic plane, they have heard Narayana. They have heard him say Narayana, Narayana. Ага. Но он же произносил это имя Нараяна, Нараяна. They also heard him. И те, которые жили в верхних мирах, они тоже его услышали. Although he was referring to only his son. Несмотря на то, что он просто звал своего сына на самом деле, But вовсе не Бога. But the beings of the supracosmic plane responded. Но на его призыв ответили вот эти вот существа высших миров. So that is the reason why in this in our tradition the names are given with which have the capability to awaken the centers and invoke those beings, highest beings. Именно по этой причине в нашей традиции мы вот называем своих детей такими разными именами. So Прекрасными. those people come. Итак, пришли эти существа из высших миров. They say we need to take this man. И сказали, мы возьмем эту душу. So their argument is, it is not easy to remember Narayana at the time of death by fluke. Вообще здесь интрига в том, что когда мы умираем, нам не до того, чтобы вызывать к Богу обычно. Трудно вспомнить о Боге в момент смерти. So only when we practice, this man practiced till his middle age and he was very noble. So due to that, только если мы практикуем все время это, если у нас это вообще на первом месте, если у нас все время на языке это. So due to that, he could name his son Narayana, and while leaving his body, he called his name. Или как у этого человека, если вот близкий человек, то даже призывая близкого человека, мы все время произносим эти имена, получается, что он попал. So there is a wonderful dialogue between the supracosmic plane beings and these beings of the Yama. И там в этой Бхагавата-пуране приводится чудесный совершенно диалог между посланниками Ямы и посланниками Нараяны. So the Narayana beings, the supracosmic plane beings, say that he has taken the name of the Lord before dying. Эти посланники Нараяны, они говорят, он произносил имя Господа. Then the Yama, the beings of the Yamaloka, А посланники Ямалоки, say that he was only calling his son. они сказали, да он не Бога звал, он звал своего сына. So they say it doesn't matter to us whether he called his Те, son. которые от Нараяны, они говорят, для нас это не имеет значения.
Whether he called Narayana or whether he called his son, the entire instrument was awakened because he spoke those words. Они сказали, несмотря на то, что он только общался со своим сыном, но просто из-за того, что он произносил имя Бога, его центры, они пробудились. So the beings of the Yamaloka say that he is a sinner. He has sinned against so many people. He has explained all what he has done. Но посланники Ямы сказали, да он же грешник, и начали перечислять все его грехи. So then there is a very, very fierce argument, and finally the beings of the supracosmic plane say that he was devoted to that woman. Although he left his wife and he was devoted for one single person. He dedicated his life after that point. So he cannot be considered a sinner because he dedicated his life to her. И они сказали, что нет, все равно, когда он женился на этой другой женщине, он посвятил всего себя этой женщине, и он был ей предан. И он больше ни на кого не обращал внимания. Это была большая преданность. В общем, там была целая большая дискуссия между теми и другими. And then they explain that it is enough if some person speaks out. И также они стали объяснять, что если человек все время произносит имя Господа, этого достаточно. If it is enough if it is spoken, if the word is spoken, достаточно, чтобы просто это имя произносилось. The thought or the attitude behind the word does not matter much. Какие мысли при этом и какое отношение, это меньше весит, чем вот это вот само произнесение. So Hiranyakasipu, who is the father of Prahlada, you know. Да, мы помним про Хираньякашипу и его сына Прохладу, про демона Хираньякашипу и его сына Прохладу. He is always saying, where is Hari? I want to kill him. Where is Hari? I want to kill him. Hari, Hari, Hari. He is always saying, Hari, I want to kill him. Даже он все время говорил, этот Хари, этот ваш Хари, я его убью, этот Хари. So he is always saying, Hari, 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 I want to kill Он you. так много раз за жизнь произнес имя Господа, Хари, Хари, ненавидя его при этом. So then Prahlada says, you are a much better devotee than me because you are always saying, Hari, Hari. I am at least forgetting sometime while eating or doing something, but you are never forgetting. А сын его Прохлада говорит, да ты же более предан, чем я. Ты все время говоришь, Хари, Хари, ты его так, все время поминаешь. Я, говорит, иногда только там перед едой или еще когда говорю Хари. А ты, говорит, все время произносишь его имя. So finally, the beings of the supracosmic plane decide that because he has been able to speak words that have invoked them with his knowledge or without his knowledge, they have more right to take that person to their world. И все-таки, в общем, посланники Нараяны победили в этом споре и забрали душу в высшие миры. So then they take him to the higher planes where there is no birth, no death, kind Они of взяли a его thing gave на it. тот уровень сознания, где нет ни рождения, ни смертей. But then he comes back again Потом спустились to обратно. pay for his mistakes. To pay for his mistakes. He comes back to the physical body, another physical body. This person. Да. Потом ему нужно было родиться опять человеком для того, чтобы искупить свои ошибки. And then pays for his mistakes. Заплатить за них. So what this means is the uttering of the word of the Lord. Ну и смысл здесь такой, что само произнесение имен Бога. So that is why Narada is said to be singing the name of Lord Narayana and going in all the planes and initiating people. Оно вот возвышает. И поэтому Нарада у нас все время со своей семиструнной виной или лирой, не знаю там с кем, он летает из локи в локу, играет на ней и все время воспевает Нараяна, Нараяна, Нараяна. So that is one story I wanted to tell you from the Bhagavata Purana about такая вот devotion. история из Бхагавата Пураны. See, the most important thing here to remember is Здесь главное, что нужно запомнить,
It is enough if we utter the name of the Lord. Достаточно просто произнесения имен Бога. So that's why we name our children. Master names И all our children поэтому мы называем своих детей именами такими. with very, very good names. And he has given you names, very Rukmini, Sivapriya. He's given you Да, и нам beautiful тоже names. дали прекрасные имена. Шиваприя, Рукмини. Илона Бхакти зовут. Тебя как зовут, Галя? Радхарани, да. Шри-Прия, Нандакапал. Да, надо называть друг друга этими именами, видимо. So now we will. Ведь кирпичи все падают и падают, да. So now we will go back to the Bhakti Sutras. Сейчас вернемся к Бхакти сутрам. Сутрам, извините. We covered yesterday that a person who has attained devotion Мы вчера говорили о том, что человек, достигнув преданности, is a siddha, становится ситхой, is amurto bhavati, is и он амрута бхавати, то есть он бесконечен. trupto bhavati. Trupto bhavati means always satisfied. И трупто бхавати, это значит все время удовлетворен. So the next sutra is, I have explained all those three things. Следующая сутра это. So the next one is, yat praptya na kinchit vanchati, na sochati, na dveshti, na utsahi bhavati. Вот все поняли? So the first one is, na kinchit vanchati, means he desires nothing. Значит, вот эта первая фраза означает, он ничего не желает. So this looks very small. Это очень символично. Na kinchit vanchati means he does not desire anything. How you said? Na kinchit vanchati. На кинчин ванчаты. Vanchati means desire. А ванчаты значит desire. Ой, фу. Желание. Ванчаты значит So желание. he has no desire. У него нет желаний. So a desire to do this, to go there, no desire at all. Вообще никаких. Na sochati, they don't think much. Насочатый значит немного думает. Na dveshti, dveshti means hatred. Hatred. На 200 значит не ненавидит. He does not hate anybody. Никого не ненавидит. There is nothing on this universe which causes him anger. Нет ничего в этом мире, которое вызывает в нем ненависть. Or any negative feeling. И какой-либо и других отрицательных So we think чувств, that these are simple, but эмоций. to practice all this needs quite some time. Ну, нам тоже нужно это практиковать, и практика требует какого-то времени. So he does not become sad. Также он не грустит. Na utsahi bhavati, does not become happy with events. So if there are Также events не happening, грустит, также не радуется каким-то событиям. means if there is an incident, if there is an incident, Например, есть какой-то инцидент, что-то случилось, he is just an observer to that incident. он просто принимает роль наблюдателя в этом инциденте. So we saw Narada was neither happy nor unhappy when his mother died. Да, но мы помним историю Нарады, когда он был маленьким 8-летним мальчиком, его мать умерла, и он не упал в горе, не стал горевать, потому что воспринимал мать как Бога, который никогда не кончается, никогда не начинается. So I need to give you one example of nakinchit vanchati, means somebody who does not want anything. Накидчит ваччаты, это значит ничего не желает. Я дам вам пример. So once
Однажды Swami Vivekananda is in very poor situation. Вивекананда однажды оказался в очень плохой ситуации. I hope you know Vivekananda. So, Все знают, кто такой Вивекананда? Святой. Ну ладно. А? Не знаю, что значит Чиная. Some of us maybe. no, some of you don't know? Maybe. Okay. Then I will give you another story from the Bhagavad No, Purana. it's okay. Tell about Вивекананда. I will tell two words. Okay. Вивекананда это великий святой. He's a great saint. Он ученик другого святого Рамакришны, про него это тоже не знаете. Он ученик Рамакришны, и он тот первый, который приехал в Америку на конгресс религий, и впервые вообще там прозвучало слово от Индии, от индийской духовности. И этим он прославился. Вот, перед поездкой он медитировал в Каньякумари на одном из островов, там есть его огромный мемориал. Вот. Ну, в общем, это святой человек. Да, индийский святой. А? Этого я не помню. С каким донором он поехал? Короче, поехал в Америку. So, Swami Vivekananda is in very poor condition. И однажды он был в очень, в очень плохой. Poor, you mean financially poor? Financially poor. Один раз он был очень, беден. В очень плачевной финансовой ситуации оказался. So then Sri Ramakrishna advises him to meditate on the mother. Who said? Sri Ramakrishna is Guru. Шри Рамакришна, его ученик, его учитель, извините, пожалуйста, он сказал, тебе надо медитировать на Божественную Мать. He goes into meditation. И он вошел в медитацию. And then he comes out after some time. И через некоторое время вышел в медитацию. So people ask, did you ask the mother for wealth? И люди, которые были рядом, спросили, ну ты попросил у матери финансового благополучия? Then he is like, he did not ask her. Но он не ответил, так почесал в затылке. Then he goes again to meditate. И снова вошел в медитацию. Then again he comes out. И опять вышел из нее. So did you ask the mother for wealth? Его снова спросили, ты просил у матери, Again у Божьей матери богатства? Again he has no answer. И он опять не ответил. So there is no desire in him to ask for wealth. Потому что в нем не было никакого желания, богатства. И он не мог просить из-за этого. So I will cover two stories from the Bhagavata Purana for this. The Kinchit Vanchati. So once, и чтобы еще раз, поговорить об этой фразе, что он ничего не желает, в смысле, вот это, о ком мы говорим, ничего не желает. Я расскажу две истории с Пуран. So this is a very, very important aspect of a spiritualist. Вообще, вот это вот неимение желаний, это очень-очень важный аспект спиритуализма любого. To desire for something is making the mind active. Потому что любое желание, оно активизирует ум. So we saw how when the Lord was descending into Saint Narada, мы помним историю с Нарадой, который лишился благодати просто от того, что возжелал самого Бога. He had a desire that the Lord should stay in his heart. Да, Бог уже к нему пришел практически, а он вдруг захотел, он привязался к этому. Он захотел, чтобы это осталось, состояние чудесное осталось с ним навечно. But even that is desire. Но даже это высокое желание, оно все равно является желанием и препятствует нашему So просветлению. the Lord disappeared. И поэтому Господь исчез. So the story I want to tell you is about the two gatekeepers of the supracosmic plane. Two gatekeepers of the supracosmic plane. История будет про этих двух стражников, про которых нам уже говорила Ананда Кришна. Аджая и Виджая.
So, Jai and Vijay, yes. Jay and Vijay. So, the Kumaras, Sanat Kumara, Sanandana, Sanatana, 4 кумары. they are meditating and going into the supracosmic plane. They are going. Они медитировали, и они шли в этот высший, на план супрокосмический. Не знаю, как перевести. So they are going, approaching. They have done all their sadhana, so much of meditation, penance they have done. Они собирались туда войти. Они сделали, они столько лет совершали садхану, они столько лет медитировали. So while approaching the gates И когда они приближались к воротам этого мира, of the Narayana Loka, they are мира Нараяны, когда они приближались к воротам Нараяна Локи, they are blocked, they are stopped. эти стражники их остановили. They are stopped by these two. Эти два стражника их остановили. So they curse these two people. Да, и они рассердились, и So they have они прокляли этих двух стражников. So in a fit of rage they curse these two. It is the play of the Lord, but they have done it. They have Это, cursed. конечно, все игра Бога, но вот они вошли в состояние ярости и прокляли этих стражников. They curse them to become demons in the physical plane. Проклятием было то, что им предстояло прожить 3 жизни в образе демонов на земле. So they are Не на земле, на физическом плане. They are this Hiranyaksha and Hiranyakasipu. И вот в первой своей жизни они стали Хираньякшей и Хираньякашипу. So the Lord had to come down as Lord Varaha and Lord Narasimha to kill them. Да, и Господь спускался в образе Господа Нарасимхи, полульва, получеловека, и убил их. And Вараха и Нарасимха. Да, извините, пожалуйста, да. Одного он убил как Вараха. Да. Одного он убил в виде вот этого вот Варахи, кабана, да, вепря. Вот, а второго убил в виде полульва, это Нарасимхи. Да, извини, спасибо. So then Ravana and Kumbhakarna. А потом они спускались и жили как 2 демона, как Равана и его брат Кумбхакарна. So Lord had to descend as Lord Sri Rama to kill them. И опять Господь спустился как Рама и убил их. And then finally Sisupala and Dantavaktara. И в конце концов, как Шишупала от Хартаварта. И Господь убил их в форме Кришны. Lord Krishna had to kill them. So once they cursed, they gave the curse. Да, и так кумары, значит, прокляли этих Джаю и Виджаю. The Jay and Vijaya, they said nothing. А в ответ и Джая и Виджая ничего не сказали. They said nothing. Ничего не сказали. But if we look at it carefully, who is more powerful here? Но если вы будете внимательно смотреть на эту ситуацию, кто здесь наиболее могуществен? These people are entering the supracosmic plane. Those people are already beings of the supracosmic plane. So if they decide to give a return thing to these people, they would have been nowhere. Да, ведь эти кумары, они только еще приближались к высшему плану, к плану Нараяны Локи. А Джай и Виджай уже жили на этом плане, они там служили, были стражниками. И, конечно, у них, в их власти было раздавить этих кумаров там, или в ответ их так проклясть, что им бы мало не показалось. Вот. Но что они сделали? So Master here has explained a lot of symbolism between Мастер объясняет вот этот символизм этих пуранических историй between the working class and the ruling class.
значит, символизм между рабочим классом и правящим классом. But we will not cover all that. But here, Мы не будем, да, он объясняет вот этот символизм, но мы не будем здесь на нем останавливаться. so here Jai and Vijaya are silent. They know that these people have made a mistake. Здесь, в данной конкретной ситуации и Джая, и Виджая, они понимали оба, что кумары совершили ошибку. So then Lord appears. И потом появился Господь. So he says, Но они ничего не сказали. Они видели, что те совершили ошибку, но они не стали в ответ там ничего делать. Господь появился. He praises them in a manner that they realize their mistake. The Kumaras realize their mistake. He praises them in such a way that it is like what to say, that it is like not getting the right word. In a cynical way. I mean, cynical is not the right word, but something with double meaning kind of thing. И, значит, Нараяна появился, и он стал расхваливать кумаров так, как будто они уже поняли свою ошибку. Как бы, ну так вот, ну... He praises them in such a way. He praises them. Он их расхваливал, но вот как бы двусмысленно немножечко это звучало. But actually it hits them. They know we have made a mistake. The Kumaras know that they have made a mistake. Но на самом деле, кумары на самом деле понимали, что они погорячились. So the Lord says, even if my arms have offended against you, they must be cut off. If my arms have offended against you, the Kumaras, the great Kumaras, they must be cut off. The Lord says this. The Lord tells the Kumaras, if my arms have offended against you, they must be cut. Why? That is the stature of Kumaras. So the Lord is saying, your stature is so high. I don't understand. So the Lord is telling the Kumaras, you are so high, you are so learned, that if my hands do something against you, they must be cut. Okay. А он сказал, вы такие просвещенные, вы такие молодцы, вы такие, значит, знающие мудрецы, что если бы даже я поднял на вас руку, то ее следовало бы отрубить. So what is the Lord saying? The Lord is saying, Jai and Vijaya are like my body parts. Unlike my body parts, they are part of me. You are the guests. So he has made a clear distinction. Who is a true devotee? True devotees are Jai and Vijaya. И здесь смысл такой, что Джай и Виджай, они как часть его тела, потому что они же ему служат, и они находятся на службе, они охраняют эти ворота. Вот, поэтому он так говорил. So, although they could curse these people back, they did not. Понятно, что Джай и Виджай, они могли наложить проклятие на кумаров. When the Lord comes, но они не сделали этого. А когда пришел Господь, they did not complain to the Lord. Look, Lord. Они не стали ему жаловаться, ничего не стали ему говорить. These people have cursed us unnecessarily. Да, они только что были прокляты, и они ничего не стали говорить Господу. They did not say anything like that. Да. They simply surrendered to the Lord. They knew that the Lord is knowing everything. Да, и они просто покорились, предались Божьей воле, потому что они понимали, что ничего не происходит без Божьей воли. Поэтому они понимали, что даже это проклятие, это все равно по воле Божьей. So, it is that state which is referred to as they don't desire or they don't want anything. И вот это как раз пример того, как существо может вообще ничего не желать. То есть даже не желали быть привязанными к тому положению, которое имели. Не желали оставаться на рае, на локе. Ой. Это очень жарко, потому что и у всех...
Да, резко нельзя вставать теперь. Жарко очень, Петя. Аккуратно нужно. Блин, у меня то же самое, только не сразу. So had they Спала. wished, had Jay and Vijay wished, or they had any intention, they would have told Narayana, please get rid of this curse for us. Да, если бы у них были какие-то желания, у Джая и Виджая, они бы, конечно, наверное, попросили Нараяна, ну, сказали бы, что это такое вообще, почему нас прокляли, освободи нас от проклятия, прокляни этих кумаров. Ну, то есть что-то такое было бы. So there are many aspects and many more details and much more explanation needed, but I will take it just short. So this particular attitude and the behavior of these two people, these two supracosmic beings at that level, is termed as nakinchit vanchati. That means they don't want anything. Ну, то есть вот мастер как раз объяснял этим примером, что такое не иметь желаний. Это те, кто не имеет никаких желаний. That is the meaning of nakinchit vanchati. They didn't want anything. Да. So another story I would like to tell you about nakinchit vanchati is. И ту же фразу про то, как, ну вот, истинный, забыл, как это называют, просветленный, скажем так, не имеет желания. Сейчас еще одну историю нам расскажешь из Пуран. Which is again along the lines of divine love and its practice. So также это даст нам еще один пример вот этой божественной любви и практики божественной любви. So we will cover a little bit about Lord Krishna here. Чуть-чуть про Кришну поговорим здесь. So we will cover much more detail about Lord Krishna once we go into Taurus. Мы гораздо больше будем говорить про Кришну, когда мы перейдем к Тельцу. So now I will tell you a short story. Но сейчас я расскажу вам коротенькую историю на эту тему. To explain this того, little thing, nakinchit vanchati. Объяснить вот еще раз эту фразу про не иметь желаний. So Krishna and Balaram and his friends are playing. Кришна и Баларама играли. They take their cattle to a nearby place, far off place from their homes, and they are playing. They are thirsty, they are hungry. Cattle? Cattle, they are cowherd. Boy, Krishna is a cowherd. Ну да, они же были пастушками, и они все стадо угнали куда-то подальше и играли. So the boys are telling Krishna, we are hungry. С другими ребятами играли, да. И ребята, наигравшись, сказали: Кришна, мы голодны. So then the Lord says, there is a nearby place, there are a lot of saints who are doing these fire rituals. You go and ask them, you go tell them that Lord Krishna has come and he is hungry. So the boys go. Да. И он сказал ребятишкам: здесь рядом находится место, где совершаются ягьи. Идите туда и скажите, что Господь Кришна голоден. So the boys go. И мальчишки побежали туда. And the sages there, the rishis. И риши, которые там были. We have not yet completed our full fire ritual. We cannot give you prasad now. Please go. Они сказали мальчишкам: нам нужно закончить нашу ягью, нет еще просад, мы не можем вам ничего давать, никакой просад, идите вообще отсюда, пока. So the boys returned to Krishna. И мальчишки прибежали обратно к Кришне и рассказали. Then Lord says, no, don't go to the rishis. Go to the wives of the rishis who are there behind the main. И Кришна им говорит: не, вы не то сделали, зачем вы пошли к этим мудрецам? Идите на задний двор к их женам. So the boys go to the wives of the rishis. И мальчишки побежали к их женам. So the rishis, rishi patnis, they are called patni, wives of the rishis. They hear the name Lord Krishna. Krishna has come. They hear that. И они услышали, что значит, что Господь Кришна придет сейчас, чтобы поесть.
So they begin to pack all the food items, all the Все, что у plates. них было, они стали приготавливать, запаковывать для всей этой... Uncooked, half cooked, everything they are taking as it is, they are packing and going, taking to Krishna to see him. Все, что дома было съедобного, они стали посылать к Кришне. So the rishis are shouting, "Hey fellows, where are you going? The sacrifice needs to be done. The fire ritual is not over." И эти мудрецы переполошились, они сказали, куда вы все отдаете, мы еще не закончили ягью. So then they come to Lord Krishna. The wives, they come to Lord Krishna И эти жены, они пришли к Господу Кришне with whatever they could bring. со всем, что они могли принести из еды. Then Krishna tells them, "These boys are hungry, please feed them." И Кришна сказал, мальчики проголодались, пожалуйста, накормите их. So then they don't say, "Krishna, this is for you." А они не сказали, Кришна, это же мы для тебя принесли. Once Krishna says, "Feed those boys," they are ready. They are feeding Потому on the что раз boys. Кришна сказал накормить мальчишек, значит, они стали кормить мальчишек. They serve all the cowherd boys. Они всех пастухов накормили, All the boys happily eat. все поели, были удовлетворены, довольны, счастливы. Then И потом the Lord of Lords, the Lord of all the universes, that is Lord Krishna. I will tell you sometime about his descent, that the highest supracosmic entity which is there descended in its fullest extent as Lord Krishna. Not this little boy Krishna, but in his divine form. Yes, yes. И в этот момент спустился, Кришна как божественное существо, не как мальчишка, который родился, не тот Кришна, который воплотился как мальчик физически, а тот, который одновременно с ним существует на высших планах. So that highest supracosmic Narayana, which descended as Lord Krishna. И этот Нараяна, который спустился как Господь Кришна. So that descent, right, happened through Neptune and Venus. The path was established by Neptune and Venus when he was descending. И вот этот спуск, он осуществился между Нептуном и Венерой. Venus, Neptune and Venus. So we will talk about it when in next year, Taurus. Next year when we come to Taurus. Тельца мы будем говорить об этом подробнее. When we talk about Taurus, we will, and Lord Krishna, I will explain this descent. So the highest ever possible being which descended as Lord Krishna is asking those humble wives, "What is it that you want from me?" И вот этот вот Верховный Кришна, который спустился в этот момент, он спросил этих жен, мудрецов, что бы вы хотели от меня? So they could have asked for anything. И они могли попросить у него о чем, что угодно вообще, что угодно. Nothing is impossible for the Lord. Потому что для Господа нет ничего невозможного. So even if they asked, "Make me the ruler of a solar system," he would make them a ruler. Даже если бы они попросили сделать их правителями всей Солнечной системы, он бы сделал это. So that is the offering he made to them. What is it that you want? То есть он был настолько удовлетворен их поведением, что он спросил их, что я для вас могу сделать. If one of them said, "Make me Brahma," who is the creator of the whole one entire universe, he would have made them. Даже если бы они попросили сделать их Брахмой, даже это он мог сделать. So he asked them, "What is it that you want?" Итак, что вы хотите? The devotee of devotees, the greatest beings, they said, "We have had a chance to look at you and have your holy presence. What else is more needed than this?" Эти прекрасные женщины, они сказали, ты даровал нам счастье увидеть тебя, побыть в твоем присутствии. Чего еще мы можем желать? Looking at you, talking to you, потому что вот видеть твое присутствие, разговаривать с тобой, это высшая награда. So we don't need anything more. Поэтому ничего нам не нужно, конечно. So that is bhakti. So that is. И вот это вот бхакти. Вот это показывает эту фразу: не иметь никаких желаний. Na kinchit vanchati. They don't desire anything. На кинчит мальчити.
They don't desire anything. So, we will pause here and we will continue whenever. Maybe, yeah. Vasudeva.